Пам'ятаєте фільм «12 друзів оушена рейтинги були непогані. Віктор Мазерчук зробив більше. 2015 рік 12 неймовірних людей з неймовірним бажанням бути командою. Бути командою чи бути в команді це досить різні речі. А ми говоримо, що нас 12, вони жартують, нас 11. І ми біжимо час 15. Хоча о, кожного дня двічі навіть. А чи складно це? Складно. Складно. Уявити, що а... Чому нас одинадцять а у нас а, здається, момент, людина сказала, я не біжу, і все, і все таке буває. І, і, і завтра, в сьомій годині вечора, до нас в Братиславі приєднується новий учасник. Ні, це було не так. Ні, розумієте, саме в 12 друзів оушена можна зробити сценарій. Зробити сценарій за біг миру, можливо, було просто на папері, але втілити його в реальність досить складно. А ми, розум... ми робимо багато, ми змінюємо перш за все себе і свій е, внутрішній світ. А ми досить часто говоримо: ми хочемо змінити на краще, ми хочемо дотримуватися правил дорожнього руху. О, давайте ще сміття сортувати по пакетам та, і робити, як роблять в Європі. Ми досить багато говоримо про те, що потрібно змінювати. Перш за все, все треба змінювати своє відношення. Своїм та саме своїм стилем життя, я хочу. Снова не пишет. О, клево. <реш> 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 зараз поки вони сваряться, я кажу, що у нас все кльово. Ми взагалі такі задоволені з життям. А, дійсно, у нас <реш> а у нас б'ється посуда. Ми, ми не спимо, ми погано їмо. <реш> я сподіваюся, його не бачить моя мама. Ми щасливі ми задоволені. ми робимо багато і це як ілюзія баха. Пам'ятаєте, та місія? Ми, ми робимо свою місію крок за кроком. А до своєї мети щодня я дякую господу Богу за віру за підтримку. За кожен впевнений крок. Зараз я передам мікрофон, і Ці люди почнуть розповідати, як все відбувається в реальному житті. Я до гочу мене звуть Наталя. До цього в Дублін номер раз я говорила дуже багато. Час часу немає, тому я скажу, чому я роблю у цьому проекті. Цей проект за. за мир, як казала мати Тереза, я ніколи не буду приймати участь у проєктах проти проти чогось. Тому проти війни у нікому проекті я приймати участь теж не буду. Це дуже внутрішньо складно. Це така штука, яка тебе строє зсередини. А, тому все, що за, за позитив, за красу, за мир, це, а, це про нас. Тому проти ми не виступаємо. А, я перейду на російський? я не против. Я не против росіян а, Росії і Не против граждан, которые находятся сейчас с той стороны. Нет. На самом деле сейчас мы говорим о очень серьезных вещах. Шутим и веселимся, но точно так же у всех есть понимание правильности. И своей точки зрения. А мне бы хотелось, чтобы мы научились не только э, слышать, но и слушать друг друга. Это совсем разные вещи. Когда мы будем придерживаться точки зрения каждого и понимать, почему этот человек принимает то или иное решение, и давать ему эту возможность, да, что-то поменяется внутри нас. Мы всегда можем отстоять свою точку зрения или сказать, что я не буду принимать участие в этом. Этот проект за мир за красоту, за добро. Как сказал Виктор, мы хотим вернуться в страну, где наступит весна, а то и лето уже, когда все будет зеленое, будет все цвести, улыбки граждан будут максимально широкими, и мы забудем, как страшный сон, то, что произошло. Поэтому Run for peace, следите за нами, послы мира в пути.

В команде некоторые называют меня Артемом. Но это не страшно. У вчера был день рождения. Он же сегодня чистки 26 километров. Да, поэтому немножко устал и хочу спать и все такое. Но ничего страшного. Нам всем тяжело. Но мы справимся. Я что хотел сказать, что мы бежим бежим эстафетой, меняя друг друга, соединяя села, города, столицы полиции, государства. И я хотел бы, чтобы все люди в этих городах, селах и столицах точно так же объединились, как и мы объединяем своим забегом эти города и столицы, объединились в общей цели и желании к миру, дружбе, добру и сохранили, сохранили это хрупкое состояние мира, которое сейчас колеблется на, на долгие года, десятилетия, столетия. И чтобы наш Наш забег – это была такая акция, которую поддержали ну, во многих городах, во многих странах. Организовали такие же группы Run for Peace и бежали, бежали за мир, бежали ради мира во всем мире. Здравствуйте, меня зовут Алексей. Вот, хотел бы сказать, что в нашей команде 12 участников, из них 10 мужчин и всего лишь две девушки. Я благодарен, что эти две сильные духом девушки ну, среди нас, они бегут, мы смотрим, удивляемся, улыбаемся, помогаем. Вот, и каждое утро просто они просыпаются, они нас веселят, они делают нам чай. Мы не засыпаем. Я вот. Наконец-то на четвертый день наступило утро. Вот. Они одевают каждый день новые носочки. Вот. Они, они бегут с улыбкой. Они ускоряются на трассе, когда ты думаешь, когда, когда они уже сядут в машину. Вот, знаете, э, вот э, все наши участники это 12 маленьких кусочков э, послов мира. Вот. Они бегут через разные города, через разные страны, но они объединяют одну общую мысль. Мысль о том, чтобы ни одна страна Европы не знала что слово «война». Вот. И мы хотим показать, что украинцы – это великая нация с большой культурой, которая точно так же против войны. И чтобы европейская нация европейская культура не объединились. И мы благодарны, что ассоциация... Украины вопрос ассоциации, он подписан, и что наша команда, она... Не свой. Давай, Василий. <веселее. свы> <свы> и что на, на, наша команда, она... Расскажи, какие приколы, какие у нас будут. Объединяет бегом все-все-все страны. Что ж а такое? Выпадал. Вот Димитр а... выпадал. Нет, я помню, как мы с Ксенией на скорости... <слес> Микрофон. Нет. <с <с а я могу говорить без многопланового? Как я вчера тебя потерял. Нет, это было... Реально, вчера его потерял, он пробег 30 километров заместо запланованных 15. А до этого ты потерял Ваню, который пробежал 20 км. Да, давай, до этого было много... до этого я потеряла Виктора, который бежал 3 часа. И поставил свой личный рекорд за 24 часа пробег 60 километров. А еще у нас есть маленькая, <с plantebs> еще у нас есть маленькая машинка, она называется улитка. Это машинка для, это машинка наш дом, дом на колесах, которая, которая, как маленький корабль когда едет на поворотах в ней все летает, все и все, в которой в каждой на скорости 90 километров в час упираясь вместе с всей в автомобиля держим чайник. В которой все а полочки разложены, в которые заняты, в которых. Зарядное устройство все работают. Мы пишем, мы пишем каждый день о наших путешествиях. Ребята, пишите к нам, присоединитесь к нам в Фейсбуке. Мы будем очень рады. А главное... Ну, прис... на сайте, и там есть наши все странички. А, а, главное, мы будем очень рады, если вы присоединитесь да, к нам на трассе. К нам на да. трассе и будете бежать вместе с нами. Да. Вот. А теперь вместе. Давай, давай я что-то веселым уже расскажу. А веселый, действительно. А, коротко. Все же. 25 минут. Давай, давай. давайте. 3-4. Разом ми сильніші. Це один з наших меседжів. І оці руки, які є чистими, які нічого не мають, це є наш символ. Це символ миру, який ми несемо вперед і всім людям розказуємо. Доєднуйтесь, колеги. пишіть нам наше. Підтримка вам дуже дуже потрібна, тому що вона складається з неї, будується наш проект. До зустрічі в Європі. приєднуйтесь, будемо раді вас бачити. Біжіть.